ni par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit. Давайте помолимся вместе со мной такой молитвой. Et nous allons Просто prier ensemble avec moi cette prière. повторяйте за мной Juste répétez après moi. и знайте, что вы каждый молитесь о себе. Et de cette façon, faites comme si chacun prie pour lui. Давайте закроем глаза. On ferme les yeux. Повторите за мной. Драгоценный Господь, Répétez après moi, cher Seigneur, расширь вместимость внутри меня. donne-moi la capacité de recevoir à l'intérieur de moi. Дай мне способность услышать. Donne-moi la capacité d'écouter, d'entendre. Дай мне способность принять. Donne-moi la capacité de recevoir. Я хочу видеть перемены в моей жизни. Je veux voir des changements dans ma vie. Драгоценный Дух Святой, Cher Esprit Saint, имей дело со мной. toi qui es avec moi, Я отдаю тебе себя. je me donne à toi aujourd'hui. Захвати меня собой. Enveloppe-moi aujourd'hui de ta présence. Веди меня дальше, Conduis-moi глубже, шире, выше. en profondeur, en longueur et en largeur. Дорогие, кто помнит прошлый раз, о чем я говорила? Qui se rappelle la fois passée, je parlais de quoi? Слава Богу, 2 человека. 2 personnes seulement se rappellent. Хорошо, я напомню вам. Et je vais vous rappeler, После того, как Иисус сделал чудо, après que Jésus a accompli, Он накормил тысячи людей, que Jésus a fait, Он nourri сказал своим des mille- ученикам des milliers de переправиться personnes. на другую сторону. Il a dit à ses disciples d'aller de l'autre côté de la rive. Ученики сели в лодку, поплыли, Et les disciples sont assis dans la barque et sont partis de l'autre и côté de la rive. проплыв полпути, они остановились, Au milieu, потому что был противный ветер, donc, au milieu de la navigation, ils se sont arrêtés parce qu'il y avait un vent très fort. волны били в лодку, Il y avait des flots qui balançaient la barque. и Матфея 14 глава, Et l'évangile de Matthieu, le chapitre 14, мы прочитаем с 23 стиха. nous allons lire à partir du verset 23. И отпустив народ, он зашел на гору помолиться наедине, и вечером оставался там один. А лодка была уже на середине моря. Это то, о чем я говорила в начале. Ее било волнами, потому что ветер был противный. В 4-ю же стражу ночи пошел к ним Иисус, идя по морю. И ученики, увидев его, идущего по морю, встревожились и говорили: «Это призрак!» И от страха вскричали. Quand il l'eut renvoyé, il monta sur la montagne pour prier à l'écart. Et comme le soir était venu, il était là seul. La barque, déjà au milieu de la mer, était battue par les flots, car le vent était contraire. À la 4e veille de la nuit, Jésus alla vers eux marchant sur la mer. Quand les disciples le virent marcher sur la mer, ils furent troublés et dirent: c'est un fantôme. Et dans leur frayeur, ils poussèrent des cris. Jésus leur dit aussitôt: rassurez-vous, c'est moi, n'ayez pas peur. И еще раз, 26 стих. Je répète encore le verset 26. «И ученики, увидев его, идущего по морю, встревожились и говорили: это призрак!» И от страха вскричали. Quand les disciples le virent marcher sur la mer, ils furent troublés et dirent: c'est un fantôme. Et dans leur frayeur, ils poussèrent des cris. И еще раз. Je répète encore. Ученики встревожились и говорили: это призрак. Les disciples, dans leur frayeur, ils poussèrent des cris, dirent: c'est un fantôme. И от страха вскричали. Ils ont poussé des cris parce qu'ils avaient peur de la frayeur. Дорогие, я хочу вам сказать, Bien-aimés, j'aimerais vous dire, пока Иисус tant que Jésus не станет реальнее, n'est pas réel, чем страх в вашей жизни, la crainte, la frayeur de votre vie, вы будете исполнять свое служение по плоти, et vous allez accomplir votre ministère dans la chair, проявляя страх.
en démontrant cela, la frayeur. Повторяю. Je répète, Пока Иисус tant que Jésus будет оставаться призраком вашей жизни, va continuer à demeurer un fantôme, страх будет побеждать la вас. crainte, la frayeur va toujours avoir la victoire sur vous. Но как только Иисус станет реальным для тебя, Et quand Jésus deviendra réel pour toi, страх оставит ту сферу твоей жизни, la frayeur, la crainte va laisser ce domaine de ta vie в которой Он присутствует. où la crainte, la frayeur avaient le contrôle. Когда ученики отправлялись на другую сторону, Et quand les disciples étaient dans la barque pour aller de l'autre côté de la rive, они еще тогда были уверены, что Иисус не придет к ним. en ce moment, ils étaient rassurés que Jésus ne viendrait pas à eux. Потому что после мы узнаем, что люди, которые искали Иисуса, они говорили: Рави, как ты сюда перешел, как ты здесь оказался, других лодок там не было. Et par la suite, quand nous lisons, ils disaient, mais Rabbi, comment tu es arrivé ici? Il n'y avait pas d'autres barques. Ученики также знали об этом. Les disciples savaient aussi qu'il n'y avait pas d'autres barques. Садясь в лодку, они уже знали, что Иисус не придет к ним на помощь. Et quand ils étaient assis dans la barque, ils savaient que Jésus n'allait pas venir pour les aider. И когда они уже были на середине моря, Et quand ils étaient déjà au milieu их de la страхи mer, как бы оправдываются. et la frayeur, la crainte est comme si justifiée, Они знают, Иисус не придет. ils savaient que Jésus ne va pas Там venir. нет лодки. Il n'y avait pas d'autres barques. Своим человеческим разумом, Dans la compréhension humaine, своим пониманием человеческим, dans leur manière de comprendre comme des видя humains, только видимые вещи, voyant seulement des choses qui sont visibles, они поместили Бога ils ont mis Dieu в лодку. dans la barque. Они думали, если есть лодка, Он сядет, Он приедет к ним. Ils se sont dit que s'il y a la barque, Они ils veulent prendre la barque pour venir vers eux. Ils étaient ограничили limités. Бога какой-то лодкой. Ils ont limité Dieu par la barque. Они еще не знали, Ils ne savaient pas что Иисус, que Jésus-Christ Он может прийти к ним другим путем. pouvait venir par un autre chemin. И поэтому Et voilà pourquoi тот призрак, которого они увидели, le fantôme qu'ils ont vu, для них был реальнее. pour eux, Они il могли était réel. подумать, что это реальнее, чем сам Иисус может прийти к ним на помощь. Ils pouvaient concevoir que c'était réel ce fantôme, que Jésus qui pouvait venir pour les aider. Поэтому, Voilà pourquoi, пока Иисус tant que Jésus будет призраком в твоей жизни, va être le пока Он не fantôme de ta станет vie, реальностью в твоей жизни, tant qu'il n'est pas réel dans ta vie, страх la frayeur, la будет crainte присутствовать va toujours exister в той сфере твоей жизни, dans ces domaines de ta vie в которой Он должен быть побежден, où la crainte devait être vaincue. но Он еще там. Mais la crainte est encore là-bas. Как Comment? сделать Comment faire? так, чтобы Иисус стал реальностью в твоей жизни? Comment faire pour que Jésus devienne réel dans ta vie? Намного реальнее, чем твой страх. Qu'il soit beaucoup plus réel que ta crainte. Кто знает? Qui sait? Вера. La foi. Есть еще ответы? Est-ce qu'il y a encore une réponse? Как мы можем найти Иисуса? Comment nous pouvons trouver Jésus? В нашей Notre тайной комнате. dans notre chambre secrète. Это самое важное место, C'est где мы можем найти Иисуса, le bon endroit là où nous pouvons trouver Jésus. где мы можем Его ожидать, Là où nous pouvons l'attendre, а Он ожидает нас. là où il nous attend. Мы должны постоянно сделать эту тайную комнату нашим постоянным местом. Et nous devons faire de cette chambre secrète notre Не endroit просто permanent. посещать, приходить в гости, Et pas juste venir en visite, но постоянно там пребывать. mais d'être tout le temps là-bas constamment. В Псалме написано: «Живущий под кровом Всевышнего, Et dans le psaume, il est écrit que celui qui vit, под сенью всемогущего покоится». Живущий, ceux qui vivent, пребывающий, qui
viennent, а не просто приходящие в гости. pas juste ceux qui viennent en visite. Например, если я к Шарлеману приходила в гости, прихожу в гости, это не значит, что я там живу, Si je правильно? viens en visite chez Charlemagne, ça ne veut pas dire que j'habite là-bas. Поэтому пребываем в нашей тайной комнате, Voilà pourquoi que nous devons ищем Иисуса, venir, ожидаем habiter, résider, chercher Jésus dans notre chambre secrète. и переходим Et nous passons от плоти de la chair к духу. à l'esprit. Потому что в тайной комнате, когда мы ожидаем Иисуса, наша плоть, она умирает. Parce que dans notre chambre secrète, quand nous attendons Jésus, notre chair meurt. Мы останавливаем все наши мысли о наших заботах, делах и концентрируемся только на Иисусе. Et nous arrêtons toutes nos pensées, tout ce que nous faisons, nous nous concentrons seulement à Jésus. И ожидаем. Et nous l'attendions. И Он приходит. Et il vient. И становится реальностью в нашей жизни. Il devient réel dans notre vie. Больше, чем страх. Plus que la peur. А там, где Иисус, там нет места страху. Là où il y a Jésus, il n'y a pas une place pour Болезни la peur. уходят, La maladie s'en va. бесы уходят. Les démons На них s'en не vont. нужно кричать. Ils crient. Видят Иисуса в твоих глазах. Ils voient Jésus dans tes yeux. Давайте прочитаем одно место Писания. Притча, 24 глава, 10 стих. Et nous allons lire encore un passage biblique sur le livre de Proverbes 24, le verset 10. Если ты в день бедствия оказался слабым, Si tu faiblis au jour de la détresse, то бедна сила твоя. ta force n'est que détresse. Каждому из нас может прийти, не может, а приходит день бедствия. Donc pour chacun d'entre nous, il y a un jour de faiblesse. Это не просто плохой день в твоей жизни. Pas juste un mauvais jour dans ta vie. Это, может, ты болеешь, ребенок болеет. Ça peut être que tu es malade, ou bien l'enfant est malade. И когда Et quand бедна твоя сила, что значит бедна твоя сила? У тебя нет силы. Et quand on dit que ta force n'est que détresse, ça veut dire que tu n'as pas de Но force. когда мы пребываем в тайной комнате, Et quand nous venons dans notre chambre secrète, пребываем с Иисусом, et nous sommes là-bas avec Jésus-Christ, сила Божья наполняет нас. la puissance de Dieu, Его nous remplit, присутствие. sa présence. Аминь. Amen. Драгоценные, давайте помолимся. Bien-aimés, nous allons prier. Закроем наши глаза. Nous fermons nos yeux Обратимся к Иисусу, et nous allons nous tourner à Jésus-Christ который всегда нас ожидает, et qui nous attend toujours, который нас любит. qui nous aime. Давайте снова каждый помолится о себе, внутри себя. Que chacun puisse prier pour lui à Найди l'intérieur того de son cœur. Духа Святого, который в тебе сейчас, Et que l'Esprit Saint qui est en toi en ce moment, и попроси Его. et demande-lui, Драгоценный Дух Святой, помоги, чтобы Иисус стал реальностью в нашей жизни. aide-nous pour que Jésus-Christ soit réel dans notre vie. Наполни нас жаждой по Тебе, Remplis-nous de ta soif, по Твоему Слову. la soif de ta parole. Господь, привлеки нас к себе Seigneur, attire-nous vers toi. и возжаждем Тебя, Et nous avons soif de toi. потому что даже этого без Тебя мы не можем сделать. Même cela, nous ne pouvons pas faire sans toi. Влеки нас в тайную комнату, Attire-nous dans la chambre secrète чтобы мы искали лицо Твое pour que nous recherchions ta face и ожидали et Тебя, que nous t'attendions. и нашли Тебя Духом нашим, Et que ton Esprit Saint соединились с Твоим Духом soit connecté avec notre esprit. и были одно с Тобой. Qu'on soit un avec toi. И узнаем дарованное нам, Господь, Тобой, Et que nous allons connaître tout ce que tu as prévu pour nous. потому что Ты, драгоценный Дух Святой, Parce que toi, cher Saint-Esprit, проникаешь в глубины Божьи tu rentres à l'intérieur en profondeur du cœur de Dieu. и даруешь нам мудрость Tu nous donnes la sagesse. и познание от Et Господа. tu nous donnes la connaissance de Dieu. Господи, благослови, пожалуйста,
проповедующего сегодня. Seigneur, s'il te plaît, je te demande de bénir le prédicateur aujourd'hui. Господь, наполни его Духом Святым, Seigneur, remplis-le par ton Esprit Saint. чтобы он говорил Твои слова, Que ce qu'il va déclarer, que ce soit чтобы он не говорил букву, et qu'il ne déclare pas seulement des lettres. но оживи Твое Слово Духом Святым, Vivifie ta parole par l'Esprit Saint. чтобы исходила жизнь Твоя, когда он будет говорить, Et que ta vie soit déclarée quand il va parler. чтобы каждый сегодня, Et que chacun aujourd'hui, каждый Твой ребенок, пришедший на это que место, chacun de tes enfants qui est dans cet endroit получил, Господь, reçoive, Seigneur, то, что он просил у Тебя, ce qu'il t'a demandé. чтобы каждая нужда, Que она была chaque покрыта. besoin soit rencontré aujourd'hui. Господь, наполни своим присутствием это место, Seigneur, remplis de ta présence cet endroit. чтобы всякие болезни, Que toutes les maladies, всякие немощи, que toutes les infirmités они уходили с Твоего святого места. puissent quitter cet endroit qui est un endroit saint. Потому что там, где Ты, Parce Господь, que là où tu te trouves, там, где Твой Дух, là où il y a ton Господь, Esprit, Seigneur, там свобода. là-bas il y a la liberté. Господь, Seigneur, научи нас, apprends-nous, приходя на это место, venons dans cet endroit, ожидать Тебя нашим Духом, de nous attendre à toi dans notre esprit. так как Ты всегда ожидаешь нас. De la même façon que tu nous attends toujours. Научи нас пленять помышления наши в послушание Христу. Apprends-nous, Seigneur, à mettre nos pensées à la compréhension et la domination de Jésus-Christ. Чтобы когда мы приходили в наше тайное место, Et que quand nous venons dans notre endroit secret, чтобы когда мы приходили на воскресное et служение, quand nous venons au culte dominical, наши мысли были о Тебе que nos pensées soient seulement Тебе. vers toi, pour toi и для Тебя. et pour toi. Господи, наполни наши сердца, Seigneur, remplis nos cœurs. чтобы это прославление, Et que cette adoration, это поклонение, que ce que nous adorons, которое сейчас мы будем делать, que nous allons accomplir maintenant, оно было от всего нашего сердца, que ce soit de tout notre cœur. чтобы наши уста были в соответствии с нашим сердцем, Et que tout ce que nous déclarons soit en conformité à ce qui est dans notre cœur. чтобы наш дух Que notre esprit и наша душа et que и notre наш âme разум, et notre они intelligence прославляли Тебя puissent t'adorer. и были сконцентрированы на Que Тебе, nous soyons concentrés sur toi. потому что Ты, Господь, Parce que tu es le Seigneur. самое важное, C'est ce qui est de plus самое important. ценное, C'est ce qui est de plus самое valeureux. дорогое, C'est ce qui est de plus cher что у нас есть в жизни. que nous avions dans la vie. И ничто не сравнится с Тобой. Que nul n'est comparable à toi. И мы поклоняемся. Et nous t'adorons. Мы отдаем всю честь Nous Тебе. te donnons tout l'honneur. Мы благодарим Тебя за все. Nous te remercions pour tout. Мы ожидаем. Nous attendons. Наполняй наши сердца. Remplis nos cœurs. Драгоценный Отец, Cher Père, мы молились Тебе. nous avons prié И мы взывали Тебя нашим et сердцем. nous avons appelé à Во ta имя parole. Сына Твоего Иисуса Au nom de Христа. ton Fils Jésus-Christ, Прими нашу хвалу. reçois Прими notre наше adoration. прославление. Прими наше поклонение Тебе. Reçois notre adoration à toi. Аминь. Amen. Amen. Nous vous saluons tous dans le nom de notre Seigneur et Rédempteur Jésus-Christ. Мы вас всех приветствуем во имя нашего Спасителя и Искупителя Иисуса Христа. Je remercie Dieu Я благодарю Господа Бога, de m'avoir donné l'opportunité de me tenir encore devant vous pour vous parler du combat spirituel. за ту возможность, которую Он дал мне также сегодня, еще раз сегодня стоять перед вами, чтобы говорить с вами о духовной войне. Je remercie tout et chacun Я благодарю каждого, qui a contribué который принес свою лепту d'une manière ou d'une autre тем или иным путем, à la réalisation de ce culte. чтобы это служение могло иметь место. J'ai vu le pasteur ce matin en train d'arranger les chaises. Я видел сегодня пастора, он стулья расставлял.
J'ai vu les chantres en train de chanter ici. J'ai béni grandement leur travail. Я видел, когда группа прославления, они репетировали, я благословляю их труд. Personnellement, j'étais très béni de ce que les chantres, dans le ministère des chantres ce matin. Я сегодня, честно, очень был сильно благословлен через служение и прославление. Nous avons vu que les chantres nous ont amenés dans la présence de Dieu. Мы увидели, что группа прославления, они нас повели в Божье присутствие. Et je remercie aussi tous les frères qui se sont donnés le vendredi ici pour la prière. Я также благодарен всех братьев и сестер, которые были здесь на молитвенное собрание в эту пятницу, которое было. Parce que pour donner un culte à Dieu digne de son nom, Знаете, для того, чтобы отдать Богу настоящее служение, ça prend beaucoup de choses. нужно много Ça составляющих, prend beaucoup de préparation. нужно много подготовок. Et lorsque nous mettons toutes ces forces ensemble, Когда мы все это собираем вместе, nous pouvons amener un culte digne de son nom. мы можем иметь такое служение, которое достойно Его Nous имени. pouvons rendre à Dieu un culte qui lui soit réellement agréable. Мы можем принести Богу такое служение, которое Ему будет приятно. J'ai toujours pensé que la louange, c'est comme les salives de Dieu. Я всегда думаю, что прославление это как... Amen. Не, как если взять... Хорошо. Это как, простите, но я перевожу, как слуни у Господа. Quand Dieu veut parler, Когда Бог хочет говорить, on doit d'abord voir la salive, la langue tourner, puis la salive. когда Бог хочет говорить, мы всегда видим, что язык, он поворачивается, и как бы там вот... C'est la même chose avec la louange. Это точно так же, как и прославление. Elle nous amène dans la présence de Dieu. Оно приводит нас в Божье присутствие. Amen. Аминь. Les combats spirituels. Духовная война. Retournons dans le livre d'Éphésiens chapitre 6, versets 11 à 18. Возвращаемся к посланию Ефесянам, 6 главу, стих 18. Je vais lire au nom de Jésus. Я буду читать во имя Иисуса. Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. Облекитесь во все оружие Божие, чтобы вам можно было встать против козни дьявольской. Verset 12. 12 стих. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, Потому что наша брань не против крови и плоти, mais contre les dominations, но против начальства, contre les autorités, против властей, contre les princes de ce monde des ténèbres, против мироправителей тьмы века этого, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. против духов злобы поднебесных. C'est pourquoi Для этого prenez toutes les armes de Dieu примите все оружие Божие, afin de pouvoir résister dans les mauvais jours дабы вы могли противостать в день злой, et de tenir ferme après avoir tout surmonté. и все преодолевшие устоят. Verset 14. Стих 14. Tenez donc ferme, Итак, станьте, ayez à vos reins la vérité pour ceinture, припаявшие чресла ваши истиною, revêtez la cuirasse de la justice. и облекитесь, и облегшись в броню праведности. Verset 15. Стих 15. Mettez pour chaussure à vos pieds les ailes que donne l'évangile de la paix. И обувши ноги в готовность благовествовать мир. Verset 16. 16 стих. Prenez par-dessus tout cela le bouclier de la foi avec lequel vous pourrez éteindre les traits enflammés du malin. А больше всего возьмите щит веры, которым вы сможете угасить все раскаленные стрелы лукавого. Verset 17. Стих 17. Prenez aussi le casque du salut И шлем et спасения l'épée de l'esprit, возьмите, qui est и la меч parole de Духа, Dieu. который есть Слово Божие. Verset 18. 18 стих. Faites en tout temps par l'esprit toutes sortes de prières et de supplications. Всякую молитвою и прощением молитесь во всякое время Духом. Je répète encore une fois ce verset. Повторяю еще раз этот Faites стих. en tout temps par l'esprit toutes sortes de prières et de supplications. Всякую молитвою и прощением молитесь во всякое время Духом.
veillez à cela avec une entière persévérance. I starajcie aby tom samym sa всяким постоянством. Veillez à cela avec une entière persévérance. И старайтесь об этом со всяким постоянством. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse ce matin. Да благословит вас Бог. Combien sont dans la joie? Сколько из вас в радости Je peux voir сегодня в les это mains? утро? Amen. Amen. Vous êtes merveilleux. Вы прекрасные. Et la nouvelle que j'ai pour vous ce matin, И новость, которую я имею для вас сегодня, c'est d'abord que Dieu vous aime. это прежде всего, что Бог любит вас. Il vous aime, vous êtes ses enfants. Он любит вас, вы его дети. Amen. Amen. Les combats spirituels. Духовная война. Nous allons faire un petit rappel Мы сделаем несколько, я немного напомню вам некоторые et вещи, puis nous allons continuer. и потом мы продолжим. Notre Dieu, c'est celui qu'on appelle l'Éternel des armées. Наш Бог – это тот, которого называют Господь воинств. Qu'est-ce que cela veut dire, l'Éternel des armées? Что это означает Господь воинств? Ça veut dire que Dieu a son monde à lui. Это означает, что у Бога есть свой мир. Dieu a une armée. У Бога есть армия. Et dans l'armée de Dieu, И в Божьей армии nous voyons ce qu'on appelle les anges. мы видим то, что называем ангелы. Donc Dieu a une armée d'anges. Другими словами, у Бога есть армия ангелов. Dans le monde de Dieu, В Божьем мире il y a des anges. есть ангелы. Les anges ont été créés par Dieu. Они сотворены Богом. Avant que la terre puisse être créée, Прежде нежели земля была сотворена, avant que l'homme puisse être créé, прежде нежели человек был сотворен, Dieu avait son monde. у Бога было Dieu свой avait мир. son armée. У Бога была своя Une armée армия. des anges. Армия ангелов. Et les anges ont été créés par Dieu И ангелы сотворены pour Богом l'adorer, для того, чтобы поклоняться, pour le servir. для того, чтобы служить. Amen. Аминь. Il y a plusieurs sortes d'anges. Есть различные виды ангелов. Il y a des anges qui sont des anges guerriers. Есть ангелы, которые являются воинствующими. Il y a des anges qui sont là seulement pour l'adoration. Есть ангелы, суд только поклонение. Nous voyons les chérubins Мы видим, допустим, qui sont херувимы, autour du trône de Dieu, которые вокруг престола en train Божьего, d'adorer Dieu, только поклоняясь Богу. crier Saint, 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 И они Saint, говорят, Saint, Saint, свят, Saint. свят, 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 свят. Donc les anges ont plusieurs missions. Значит, у ангелов есть различные миссии. Et les anges sont revêtus de différentes puissances. И они облечены различными силами. Il y a des anges qui sont plus puissants que d'autres. Есть ангелы, которые намного сильнее или могущественнее, чем другие. Amen. Аминь. Il y a aussi ce qu'on appelle les archanges. Есть тоже ангелов, которые называют архангелы. Quand vous lisez la Bible, Когда вы читаете Библию, on nous dit que lorsque Jésus viendra, сказано, что когда Иисус вернется, à la voix d'un archange, при звуке архангела, les morts en Christ ressuscitent. мертвые во Христе восстанут. Vous avez lu ça, n'est-ce pas? Вы читали об этом? On nous dit dans Jude aussi, Также в книге Иуда il y a un archange есть архангел, qui se disputait le corps de Moïse avec Satan. который спорил с дьяволом о Моисеевом теле. Les récits se trouvent dans le livre de Jude 9, je crois. Об этом написано в книге Иуда, 9 стих, так как глава 1 там. Donc nous avons des anges, Есть ангелы, nous avons des archanges. есть архангелы. Toutes ces créatures Все эти творения, sont appelées à servir Dieu dans différentes fonctions. все эти существа, они призваны служить Богу в различных позициях. Les anges ne sont pas comme des humains, ce ne sont pas comme des humains. Ангелы, они не как люди.
Ils ont une autre nature. У них есть, у них другая натура. Pourquoi je vous parle tant des anges? Почему я вам вот так говорю об этом? Parce que les combats spirituels, Потому что духовная c'est война dans une autre dimension. находится на другом уровне. Ce n'est pas dans une dimension physique. Это не на физическом уровне. Ce n'est pas dans une dimension terrestre. Это не на таком, на Mais приземленном уровне. les combats spirituels, Духовная война c'est dans une dimension spirituelle. это на духовном уровне. Des fois, quand tu es en train de prier, Иногда, когда ты молишься, c'est l'ange de Dieu qui va faire ton travail. иногда, когда ты молишься, это Божий ангел Quand tu трудится chasses les ради démons, тебя. Когда ты изгоняешь L'ange бесов, qui viendra, это ангел, который qui va придет, lier les démons Который- dans un corps d'homme et l'enlever de ce corps. который свяжет демонов, которые находятся в человеческом теле, и выгонит их. Amen. Аминь. Et Dieu a créé des anges autour de lui. И Бог сотворил ангелов вокруг себя. Vous savez, ce sont des créatures très beaux. Знаете, они Parce que- прекрасные творения. Imaginez le trône de Dieu. Представьте себе только престол Божий. Tout ce que Dieu avait aux alentours de lui Все, что вокруг devait être Бога, très beau, très magnifique. должно было быть очень красиво, просто чудесно. Amen. Аминь. Donc, le monde de Dieu, Значит, Божий мир, c'est ce qu'on a dit, le troisième ciel. это то, что мы на прошлом собрании назвали третьим небом. Tu ne peux pas aller au troisième ciel avec ce corps physique. Ты не можешь попасть на третье небо с этим телом твоим. L'apôtre Paul nous dit qu'il a été ravi au troisième ciel. Mais ce n'est pas dans un corps physique. Il a été Apôstol- ravi en esprit. Апостол Павел говорит, что он был вознесен до третьего неба. Это не в его теле физическом он был там вознесен. Amen. Аминь. Dans le troisième ciel, В третьем небе nous voyons le trône de Dieu. мы видим престол Бога. Et nous avons parmi les anges que Dieu a créés, И у нас есть среди этих ангелов, сотворенных Богом, nous avons un ange qui a été appelé Lucifer, есть ангел, которого звали Люцифер. qui était parfait en beauté. Он был прекрасен в красоте. Dieu lui avait comblé d'énormes richesses. Бог в него нанизал множество богатства. La Bible nous dit que c'était un chérubin protecteur. И Библия говорит нам, что он был осеняющий херувимом, то есть защищающий, другими словами. Il était très beau, Он был прекрасен видом. mais aujourd'hui, quand on se représente le diable, Но сегодня, когда где-то люди on le рисуют voit дьявола, avec des cornes, мы видим его там, у него un être qui fait très peur. у него роги, как прямо аж страшно на него смотреть. Le diable il fait peur. Дьявол, он как бы... C'est la représentation qu'on a aujourd'hui. вот то, что мы сегодня думаем о дьяволе, о, он ужасный. Прямо на Mais него quand on смотришь, боишься. regarde Ézéchiel, Но когда мы читаем Иезекииля, le diable a été créé comme un ange et il était très beau. когда мы видим Иезекииль, мы видим, что ангел, он был сотворен, дьявол был сотворен как ангел, и он был прекрасным. Le diable, c'est un esprit. Дьявол – это дух. Il était très beau. Он был очень красив. Mais à cause de sa beauté, Но из-за своей à красоты, cause de son orgueil, из-за своей гордости, il a voulu prendre la place de Dieu. он захотел занять место Бога. Il a voulu prendre le trône de Dieu. Он захотел стать на О! престоле Божьем. Il y a des choses que Dieu ne peut pas négocier Знаете, есть вещи, et des choses que Dieu ne peut pas permettre. есть вещи, которые Бог никогда не допустит. Есть вещи, за которых Бог никогда не будет вести переговоры. S'il y a des choses que Dieu ne peut pas permettre ou négocier, Если есть вещи, которые Бог не допустит или же не будет, не позволит, c'est son trône. это свой трон. Notre Dieu est un Dieu jaloux. Наш Бог, Он Бог ревнитель, ревнивый. Seul Dieu doit être adoré. Только лишь Бог должен быть объектом поклонения. Maintenant, la créature qui est Satan, Теперь творение, то есть qui a дьявол, été créé par Dieu, который был сотворен il Богом, voulait maintenant prendre la place de Dieu. он захотел занять Il voulait место maintenant Бога, qu'on puisse l'adorer. он захотел, чтобы теперь ему поклонялись. À cause de l'orgueil. Чисто все это из-за гордости. Qu'est-ce qui s'est passé? Что же случилось? Dieu l'a chassé. Бог выгнал его. Il a chassé du troisième ciel.
Бог его выгнал с третьего неба. Et lorsque Satan était chassé, Когда сатана был изгнан, la Bible nous dit qu'il a entraîné Библия говорит нам, что он les tiers des anges avec lui. ввел с собой треть ангелов. Dieu chasse Satan. Бог выгнал или изгнал сатана, Il arrive à séduire les tiers des anges. и сатана умудряется обольстить Parce треть que dans ангелов, l'Apocalypse, vous allez voir qu'il est écrit sa queue entraînait les tiers des étoiles. потому что в книге Откровения написано, что хвост его увлек треть ангелов. Quand on parle des étoiles, Когда говорят о звездах, on parle des anges. говорят об ангелах. On parle des anges déchus ici. Говорят именно в этом книге Откровения, где написано, что треть, его хвост увлек треть звезд. Речь идет не о звездах, именно об ангелов падших. Quand Satan est chassé, Когда дьявол был выгнан, il est venu maintenant s'installer dans le deuxième ciel. он теперь пришел и установил свой контроль на втором небе. Son quartier général Это как бы его плацдарм, dans le deuxième ciel. второе небо. C'est Или pour ça же que вторые небеса, Jésus a dit, поднебесные. je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. Поэтому Иисус сказал, я видел дьявола падшего с неба, как молнию. C'est-à-dire que Satan, il était là au troisième ciel. Значит, сатана был на третьем небе. Il servait avec d'autres anges au troisième ciel. Он, как и другие ангелы, служил на Mais третьем à небе. cause de sa rébellion, Но из-за бунта, il a который été попал, chassé он du был troisième выгнан ciel из третьего неба pour venir для того, чтобы... siéger au deuxième ciel. И он был выгнан с третьего неба, и он установил свое владычество именно в поднебесье, или же во втором небе. Amen. Аминь. Après, После этого, il va établir son royaume sur la terre. после этого дьявол установил свое владычество или царство на этой земле. Le royaume de Satan. Царство сатаны. Quand on nous parle de... car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, Когда тут написано, что наша брань не против крови и плоти, ça veut dire que tu ne luttes pas contre un homme. это означает, что ты не сражаешься против конкретного Le combat, человека. ce n'est pas entre toi et un autre homme. Сражение не между тобой и каким-то человеком другим. Mais nous avons à lutter contre les dominations, Но наше сражение, или наше сражение, это против начальства, contre les autorités, против властей, contre les mondes des ténèbres, против мироправителей тьмы века les этого, princes de ce monde des ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. против духов злобы поднебесных. Ici, on parle des anges déchus ou des démons. Здесь именно речь идет именно о падших ангелов, или же о демонах. Amen. Аминь. On parle des démons dans ces versets. В этом стихе речь идет о демонах. Nous avons à lutter contre les démons. Мы сражаемся против демонов. Satan est descendu Дьявол спустился, et il a établi son royaume и он установил свое царство sur la terre. на этой земле. На земле. Son quartier général est au deuxième ciel. Но его генеральный штаб находится в Поднебесной. Mais sa sphère d'influence, c'est sur la terre. Но его влияние распространяется на землю. On a vu ça quand Jésus a dit, quand Satan a dit à Jésus, je te donnerai toutes les richesses de ce monde, de tous les royaumes de ce monde, si tu te prosternes et m'adores. И мы это видели, когда мы с вами в прошлый раз говорили о том, когда сатана подошел и искусил Иисуса, что я тебе дам все царства этого мира, если ты поклонишься мне. Если падших поклонишься мне. Allez voir l'histoire de la tentation de Jésus. Идите, посмотрите историю искушения Христа. Le diable, c'est le Dieu de ce monde. Дьявол, он Бог этого мира. Il a établi son royaume ici dans le monde. Он установил свое царство здесь, в этом мире. La Bible dit, n'aimez pas le monde et les choses qui sont dans le monde. Библия говорит, не любите мира и все, что в мире. Pourquoi? Почему? Parce que le monde, c'est la femme de Satan. Потому что мир, именно это как
C'est là. la femme de Et Satan. kaka gênant Satané. De la même manière que l'Église, c'est l'épouse de Christ, le monde, c'est la femme de Satan. Точно так же поставление, как церковь является невестой Христа, точно так и мир является невестой сатаны. N'aimez pas le monde. Поэтому не любите мир. N'aimez pas le monde Не любите et мир. les choses de ce monde. И все, что в этом мире. Satan a été chassé Сатана был изгнан. et son sort est déjà scellé. И его судьба уже определена. Son jugement a déjà été prononcé. И его суд уже был провозглашен. Dieu n'a pas prévu un chemin pour la repentance de Satan. Бог не приготовил какой-то путь, какую-то возможность, чтобы сатана мог покаяться. Je n'ai pas vu dans la Bible où Dieu, quand il a exercé son jugement vers le diable, il cherche un voie, un moyen pour la repentance de Satan. Я нигде не видел в Библии, чтобы когда Бог произнес суд об дьяволе, чтобы он какую-то лазейку оставил, для того, чтобы сатана мог покаяться. Mais quand l'homme a péché, Adam a péché, Но, смотрите, но когда же человек или же Адам on согрешил, voit ce que Dieu a fait. мы видим то, что Бог делает. Il a tué un animal dans le jardin, Бог убил животного il a в pris la саду, peau de cet animal, и он взял кожу, il a revêti Adam и он одел Адам. et il a chassé du jardin. И он его выгнал из сада. Il a mis des chérubins Он поставил херувимы avec охраняющие. des épées flamboyantes sur la porte du jardin. А он поставил там херувимы с мечами, чтобы они охраняли. Là encore, nous voyons la présence des chérubins dans le jardin d'Éden. Здесь также мы видим присутствие херувимов в Эдемском саду. Mais pour Adam, Dieu a prévu un moyen de les sauver. Но для Адама, который также согрешил, Бог приготовил Mais путь или же возможность pour для спасения. Satan, il n'a pas prévu ces moyens. Но для сатаны Бог не приготовил никакой лазейки, никакой возможности для покаяния. Lisons la Bible dans Matthieu 25, verset 41. Прочтем Библию в книгу Матфея 25, стих 41. Celui qui a trouvé, il peut lire. Hein? Кто нашел, En может français, прочесть. celui qui a trouvé le verset, il peut lire. Matthieu 25, 41. Ou sinon, je peux lire. Ok. Matthieu 25, 41. On dit ceci. Ensuite, il dira à ceux qui seront à sa gauche, éloignez-vous de moi, maudits, allez dans le feu éternel qui a été préparé pour le diable et pour ses anges. Тогда скажет и тем, которые по левую сторону: идите от меня, проклятые, в огонь вечный, уготованный дьяволу и ангелам его. Amen. Amen. Donc, nous voyons que Dieu a prononcé déjà son jugement contre Satan. Мы видим, что Бог уже изрек суд по отношению к дьяволу, к сатане. Nous voyons que le feu éternel a été préparé pour le diable et ses anges. Мы видим, что огонь вечный уготован для дьявола и для ангелов его. Le feu éternel n'a pas été préparé pour toi et moi, mon frère, ma soeur. Вечный огонь не уготован для тебя, брат мой, сестра моя. Le feu éternel a été préparé pour le diable et ses anges. Вечный огонь приготовлен для дьявола и для его ангелов. Le diable sait là où il va aller. Дьявол знает, что его ожидает. Et qu'est-ce qu'il fait? И что он делает? Il veut être sûr qu'il ne va pas seul. Он хочет убедиться, что он туда не попадет сам. Il veut être sûr qu'il puisse entraîner le plus de gens possible. И он хочет убедиться, что он сможет увлечь намного большее количество людей. Tous les jours, matin et soir, И каждый день, днем и ночью, le diable travaille он трудится. pour amener le plus de gens possible avec lui dans le feu. Дьявол éternel. всячески трудится днем, и вечером, и ночью, для того, чтобы привести намного больше людей с собой. Le royaume de l'ennemi est là.
Царство нашего врага есть. Et tu ne peux pas être dans deux royaumes. И ты не можешь оказаться или Si находиться tu n'es в pas dans le царстве. royaume de Dieu, Если ты не в Царстве ça Божьем, veut dire que tu es dans le royaume de l'ennemi, значит автоматически ты в Царстве врага. que tu le veuilles ou pas. Хочешь ли ты это или нет? Qu'est-ce que Jésus est venu faire sur cette terre? Что же Иисус пришел сделать на эту землю? Jésus est venu Иисус пришел pour arracher de l'ennemi, для того, чтобы вырвать из рук врага, pour vider son royaume, для того, чтобы опустошить царство amener врага, les gens qui sont dans le royaume des ténèbres для того, чтобы этих людей, которые в царстве vers тьмы, le royaume de la lumière. для того, чтобы опустошить царство тьмы, взять этих людей и привести в царство света, Vers le royaume de Dieu. в царстве Бога. C'était la mission de Jésus. Вот миссия Иисуса Христа. Le combat spirituel. Духовная война. C'est entre deux royaumes. Это между двумя царствами. Le royaume des ténèbres Между царством et le тьмы royaume de la lumière. и царством света. La Bible dit, Jésus dit ceci. Библия говорит, Иисус говорит следующее. Nul ne peut servir deux maîtres. Никто не будет служить двум господам. Nul ne peut servir Christ et Mammon. Никто не может служить и Христу, и Мамону. Est-ce que vous comprenez? Вы понимаете? Il n'y a que deux camps. Есть только два лагеря. Le camp de Dieu Божий лагерь et le camp de l'ennemi. и вражеский лагерь. Dans quel camp tu es? В каком лагере ты находишься? Es-tu du côté de l'ennemi? Ты на стороне противника, Es-tu du côté de Dieu? ты на стороне Бога. Comment est-ce qu'on devient enfant de Dieu? Как же мы становимся Nous Божьим l'avons déjà ребенком? dit ici, Мы об этом уже говорили que здесь. tout le monde n'est pas enfant de Dieu. Что не все являются детьми Божьими. Toute créature n'est pas enfant de Dieu. Не всякое творение является Божьим ребенком. Nous sommes des créatures de Dieu. Мы являемся Божьими Nous avons творениями, été créés par Dieu, потому что mais сотворены nous ne sommes Богом. pas tous enfants de Dieu. Но не все мы являемся Его детьми. Pour être enfant de Dieu, Для того, чтобы быть Божьим ребенком, il faut naître enfant de Dieu. нужно родиться, им стать. Ça veut dire que quoi? Ça veut dire Что que это tous ceux означает? qui l'ont reçu, Значит, все те, которые приняли Его, tous ceux qui ont reçu Jésus, все, которые приняли il Иисуса leur Христа, a donné le pouvoir de devenir enfants de Он Dieu. дал им власть или же возможность стать детьми Божьими. C'est ce que la Bible dit. Это то, что Библия нам À ceux говорит. qui l'ont reçu. Тем, которые приняли Его. Ça se trouve dans les livres des gens. À ceux qui l'ont reçu. Написано в книге Иоанна. À, Тем, которые приняли Его, à ceux qui ont reçu la parole, тем, которые приняли la Слово, parole leur a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. тем, которые приняли Слово, Слово дало им Donc, nous возможность стать devenons Божьими детьми. enfants de Dieu par la nouvelle naissance. Значит, мы становимся Божьими детьми через новое рождение. Amen. Аминь. Par la nouvelle naissance, nous entrons dans le royaume. Через новое рождение мы входим в Царство. L'ennemi travaille jour et nuit. Наш враг трудится день и ночь. Son objectif principal, Его основная цель qu'il soit adoré. – это чтобы Ему поклонялись. Il a essayé de se faire adorer au troisième ciel. Он попытался, чтобы мы поклонялись, будучи в третьем небе. Ça n'a pas marché. Там не получилось. Il est venu ici sur terre. И он пришел на эту землю. Il veut se faire adorer. И он хочет, чтобы ему здесь поклонялись. Même Jésus, il voulait être adoré par Jésus. Satan voulait être adoré par Jésus. Nous avons vu lors de la tentation. Настолько его наглость пошла, что он даже захотел, чтобы даже Иисус ему поклонялся. Et Satan connaît la Bible, je vous assure. И я вам скажу, уверяю вас, сатана знает Библию. Les diables et les démons, ils étudient la Bible. Дьявол и демоны, они изучают Библию.
Remarquez, lorsque Jésus a été tenté, Satan, il n'a pris que la parole de Dieu. Hein. Zamete kada mu chitam iskusheni Krista, mvidi mshotam satana on использовал именно стихи из Библии, то есть Слово Божье он использовал. Oh, il est écrit. О, написано. Si tu tombes, il est écrit que les anges viendront te secourir. Если ты бросишься, написано, что ангелам своим заповедует, они как охранять тебя. Et Jésus répondait par la parole. И Иисус также противостоял словом. Satan dit, il est écrit. Сатана говорит, написано. Jésus dit, il est aussi écrit. А Иисус говорит, также написано. La parole de Dieu. Знаете, Слово Божье. C'est une arme efficace. Слово Божье это могущественное оружие. Et il faut savoir comment l'utiliser. И нужно знать, нужно уметь им пользоваться. Amen. Аминь. Il faut savoir comment l'utiliser. Нужно знать, как им пользоваться. La première chose que le diable fait, Самое первое, что дьявол делает, c'est de s'assurer que les gens ne puissent pas connaître Jésus. Дьявол, самая первая, основная цель его, это убедиться, что люди не знают Христа. Nous allons lire un peu pour voir. Прочтем немножко. Satan a des stratégies. У сатаны есть стратегия. Il veut contrôler nos pensées. Он хочет контролировать наши мысли. On va lire dans 2 Corinthiens chapitre 3-4. Мы прочтем во 2 Коринфянам 3 главу, стих 4. 2 Corinthiens chapitre 3 verset 4. 2 Коринфянам 3 главу, стих 4. Bon, je vais lire verset 3 et puis je vais jusqu'à 4. Bon, la Bible dit ceci. Si notre évangile est encore voilé, il est voilé pour ceux qui périssent. 2 Corinthiens 3, Oui. verset 3 à 4, je crois. Non, c'est pas. Ou 2 Corinthiens 3, 4, verset 4. Je pense que c'est 4. 2 Corinthiens 3, Если verset сокрыто 4. благословенно ваше, это для... Да. 2 Corinthiens 4, 3. Ouais. 4 et 3 Oui, 4, Oh, ouais. excusez-moi. Si notre évangile est voilé, il est voilé pour ceux qui périssent. Если же и закрыто благовествование наше, то закрыто для погибающих. Pour les incrédules dont le Dieu de ce siècle a aveuglé l'intelligence, Для неверующих, у которых Бог века этого ослепил умы, afin qu'ils ne visent pas briller la splendeur de l'évangile de la чтобы gloire для них не воссиял свет благовествования у славы Христа, qui est l'image de Dieu. который есть образ Бога. Ici, nous voyons que l'ennemi Здесь мы видим, что враг, veut contrôler les pensées. он желает контролировать наши мысли. Il veut voiler les gens Он хочет ослепить, pour qu'ils ne voient pas чтобы те не могли увидеть, la splendeur de Christ. чтобы они не смогли видеть славу Христа. Mais l'évangile n'est pas voilé. Но Евангелие не Mais завуалировано, c'est не le закрыто. diable qui a aveuglé les gens. Само Евангелие не открыто, но дьявол, он ослепляет людей. Le diable a aveuglé les gens, donc l'aveuglement spirituel. Дьявол, он именно ослепляет людей, именно духовное ослепление. Il veut contrôler nos pensées. Он желает контролировать наши мысли. Ça, c'est la première stratégie de l'ennemi. Это первая стратегия нашего врага. Une autre stratégie de l'ennemi, Другая стратегия c'est la séduction par des richesses. – это обольщение богатством. La séduction par des richesses. Это обольщение богатством. Le diable va vous attaquer Дьявол будет атаковать вас d'une manière ou d'une autre. тем или иным путем. Je vais aller dans le livre de Job. Я пойду в книгу Иова.
Dieu dit à Satan. Bog сказал сатане. Cette histoire, vous allez lire dans le livre de Job, chapitre 1 et chapitre 2. В эту историю прочитать в книге Иова, 1 главу и 2 главу. Dieu dit à Satan, Бог сказал сатане. Satan, as-tu remarqué mon serviteur Job? Бог сказал сатане, Сатана, заметил ли ты мой слуга Иов? D'abord, Dieu lui dit, d'où viens-tu? Сначала Бог спрашивает, откуда ты пришел? Satan lui dit que je viens de parcourir toute la terre. И Сатана говорит, я обошел всю землю, всю вселенную. Parce que le travail du diable, Потому что работа c'est дьявола, de parcourir toute la terre он всегда обходит всю землю. et faire son travail. И он совершает свою работу. Le diable n'est jamais fatigué. Дьявол никогда не устает. Tous les jours, Каждый день, matin et soir, днем и вечером, il travaille он трудится. pour amener le plus de monde possible en l'enfer. Для того, чтобы побольше число людей привести в ад. Et Dieu lui dit, И Бог сказал ему, as-tu remarqué mon serviteur Job? заметил ли ты мой слуга Иов? Tu vois comment il est intègre. Видели, как он праведен? Ah, le diable lui dit, И дьявол отвечает ему, ah, est-ce que c'est d'une manière désintéressée que tu dis cela? ты говоришь это, ты думаешь, что он это делает из-за выгоды. Est-ce que tu ne l'as pas protégé? Ce job-là, tu ne l'as pas protégé? Этого Иова ты его защищаешь. Ici, nous voyons que Dieu protège ses enfants. Мы видим, что Бог охраняет или защищает своих детей. Bien que nous combattons, Хотя мы сражаемся, nous combattons dans la victoire. мы сражаемся в победе. Un enfant de Dieu combat dans la victoire. Божий ребенок сражается Parce в que la победе. victoire nous a été déjà donnée avec Jésus sur la croix. Потому что победа нам уже дарована Христом на Et кресте. je vous dis que le diable a peur des enfants de Dieu. Я вам скажу, что дьявол боится детей Бога. Il ne faut pas avoir peur de l'ennemi. Не нужно бояться противника. J'étais dans une église quelque part. Я был в одной En церкви Afrique. где-то в Африке. On a peur, on voit les démons partout. Они везде видят демонов. Même une souris, Они увидели крысу. c'est un démon. Это демон. On voit un lézard, Они увидели... je te chasse au nom de Jésus. On voit le diable partout. Они увидели ящерицу. Ящерица. О, тоже демон мне. Одни демоны везде. Un enfant de Dieu n'a pas peur du diable. Божий ребенок не боится дьявола. Je vais vous dire pourquoi. Я вам скажу почему. Pourquoi? Почему? Parce que celui qui est en vous Потому что тот, который est в plus fort вас, que celui qui est dans le monde. он сильнее того, кто в этом мире. C'est le diable qui a peur de vous. Это на самом деле дьявол вас боится. Ce n'est pas à toi d'avoir peur du Но diable. не нужно тебе его бояться. Est-ce que vous comprenez Вы ça? понимаете это? Regardez Job, Смотрите на Иова. il dit à Dieu, Дьявол говорит Богу. est-ce que Job là, c'est toi qui le protèges, non? Этого Иова, который ты мне показываешь, это же ты его защищаешь. Parce que l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent. Потому что ангел Божий, он... L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent ополчается вокруг боящихся Бога. et les arrache de tout danger. И он спасет их от всяких бед. Ça veut dire que si toi tu crains Dieu, Это означает, что если ты боишься Бога, tu es dans la présence de Dieu, ты в Божьем tu присутствии, es la parole de Dieu, у тебя есть Слово Божье, il y a des anges de Dieu qui sont là pour te garder, te protéger. значит, есть Божьи ангелы, которые здесь для того, чтобы охранять тебя, они ополчаются вокруг тебя, защищая тебя. Est-ce que vous comprenez ça? Вы понимаете это? Donc les anges sont au service des enfants de Dieu. Значит, ангелы, они на службе у детей Бога. Ce sont nos serviteurs. Они наши служители. Ils sont là pour nous garder, nous protéger. Они здесь, они вокруг нас, чтобы Un защищать, enfant de охранять Dieu n'a нас. pas peur de l'ennemi. Божий ребенок не боится врага. Satan dit à Dieu, Сатана сказал Богу, tu ne l'as pas protégé. ты же защищаешь его. Enlève seulement les richesses qui sont là.
No, ubiri ito bagazo, ubiri. Enlève-lui toutes ses richesses. Ubiri fie vo bagazo, ubiri. Tu vas voir, Job, il va te maudire. E o vídeo que onde tiver para clinhot. Dieu permet. E Bog pasvolil. Que le diable puisse toucher les richesses de Job. Bog pasvolil, чтобы дьявол смог коснуться имущества лишь имения Иова. Tu peux être un enfant de Dieu. Ты можешь быть Божьим ребенком. Dieu peut permettre Бог может допустить, que le diable puisse t'atteindre. чтобы дьявол он мог достичь тебя. Il peut permettre. Бог может допустить. Nous voyons avec Job, Мы видим с Иовом. Dieu a permis. Бог допустил. Dieu a donné l'autorisation à Satan. Бог дал, так сказать, карт бланш, как Vas-y. разрешение. Иди, Touche ses biens, коснись его имения. mais attention, Но. touche pas à sa vie. Но его жизнь не коснись. Его жизнь. Touche ses biens, Коснись его имения. mais faites attention, ne touche pas Но à sa vie. не коснись его жизнь. C'est Dieu qui a dit ça à Это Satan. Бог сказал это сатане. Et Job, Satan est allé. И сатана начал действовать. Il a enlevé à Job toutes les richesses qu'il avait. Он отнял у Иова все имущество, которое тот имел. Toutes les brebis Весь скот, sont morts. весь скот погиб. Tout son cheptel s'est volatilisé. Все, что у него было имение, оно просто как бы Toutes ses richesses. испарилось. Il a pris tout. Toutes Все les богатство, richesses. он все взял. Mais malgré cela, Ну, несмотря на это, Job est resté intègre. Иов оставался праведным. Il n'a pas maudit Dieu. Иов не проклял Бога. Qu'il ait des richesses ou pas, Имел ли он богатство или нет, sa foi était intacte. его вера оставалась нетронутым. Sa foi n'a pas bougé Его вера не поколебалась. à cause des choses matérielles. Из-за того, что он потерял материальные вещи, материальные блага. Sa foi n'a pas bougé. Его вера не поколебалась. Il est resté intègre Он остался parce qu'il n'a праведным. pas mis sa confiance dans ses richesses. Потому что его надежда не была Mais в il a, этих материальных благах. mais il a mis sa confiance à Dieu. Но его надежда была в Боге. Parce que Dieu est celui qui peut donner Потому что Бог это тот, который может дать. et peut aussi ôter. Но Бог также может убрать, отнять. Que la richesse ne soit pas un obstacle dans ta vie pour servir Dieu. Пусть богатство не станет препятствием в твоей жизни, чтобы не служить Богу. L'amour de l'argent. Любовь к деньгам, Les biens matériels. материальные блага. Que cela ne soit pas un obstacle dans ta vie. Чтобы это не было препятствием в твоей жизни. Nous voyons aussi, je vais vous dire une histoire là. Я вам расскажу историю. Pour ceux qui servent Dieu. Для тех, которые служат Богу. Nous avions un frère dans l'église en Afrique. Un frère. У нас был в церкви в Африке. C'est un frère qui servait Dieu dans la crainte. Это брат, который служил Богу в благоговении. Il servait Dieu. Он служил Богу. Il aimait Dieu. Он любил Бога. Il avait une vie modeste. У него была такая жизнь, такая скромная жизнь. Mais un jour, il est allé dans la forêt. И однажды он пошел в лес. Il est allé dans la forêt creuser. И он там что-то копал. Il a attrapé un gros diamant comme ça. И там есть такие места, где C'était beaucoup d'argent. раскопками. И он раскопал алмаз. C'était beaucoup d'argent. И этот алмаз стоил очень много. Le frère a commencé la folie. И у брата просто поехали. À cause de Крыша. l'argent, Из-за денег, это перевод, четкий перевод, простите. Крыша. Перевод, уточненный перевод. У брата Криша, хорошо.
O brata nachi is probleme. Vota ko. La richesse lui a amené la folie. Iza bagaça on prosto kak nu. On está bezumi. On a bezumiel. Les frères qui étaient mariés, Brat, katuri bilgenat, si menino. il a pris 3 autres, il est allé marier 3 autres femmes. On passou les génies, je faisais sur tri da panitsenik. La folie a commencé. Vote, imena vote. Bezum se passou. La richesse lui a amené à avoir 4 femmes. Iza bagaça tipo o nyobu la chetir génie. Vous voyez comment Satan peut détruire. Je dis c'est как Satana путем богатства может разрушить человека. Hein? Après un certain temps, Спустя некоторое времени, ce frère est revenu à la raison. он пришел в себя, разум вернулся. Quand l'argent est terminé là, Конечно, когда деньги закончились, когда деньги закончились, tous les 3 autres femmes l'ont abandonné. когда деньги закончились, эти три дополнительные женщины исчезли. Et sa femme qui l'aimait autant, И его жена, которая его lui очень dit, сильно chérie, любила, viens, je он говорит, t'aime. дорогой, приходи, я люблю тебя, я здесь с тобой. Parce que c'était sa vraie femme. Потому что это была настоящая любовь, настоящая жена. Dieu peut permettre que tu ne sois pas trop riche parce qu'il te connaît. Иногда Бог может позволить, чтобы ты был не очень богат, потому что Он тебя знает. Il peut permettre cela. Он может такое допустить. Il sait que tu peux perdre le contrôle. Он знает, что ты иногда можешь потерять контроль. Можешь потерять разум. Il peut te donner une promotion, Он может тебе дать повышение на работе. mais cela peut affecter ta spiritualité. Но это повышение может повлиять негативно на твою духовную жизнь. J'ai vu des frères, après avoir reçu une promotion, Как только они получили повышение на il n'a работе, plus le temps d'aller à la prière, у него нет времени il на n'a молитву plus le идти, temps d'aller au culte. нет времени на собрание преподавателя, Tout le temps, c'est собрание. des overtime. Все время тебе овертайм, On voit que больше денег. La connexion avec Dieu diminue avec le temps. Связь с Богом со временем Les frères, уменьшается и уменьшается. il sèche jusqu'à qu'il devient spirituellement. Брат засыхает, да? La sécheresse spirituelle. Засыхает, да? Да, духовный засух, он засухает, и все, и таким образом он просто полностью засох. Amen. Амин. La séduction par la pauvreté. Знаете, обольщением нищетой, бедностью также. Nous avons aussi des frères qui avaient de l'argent, Мы также имели братьев, у которых были деньги, qui étaient vraiment dans le Seigneur. они были в Боге. Lorsque toute chose va bien, Когда все хорошо, il fait beaucoup d'argent, у него много денег, mais les jours où il n'y a plus d'argent, но когда только нет денег, c'est pour lui une occasion de chute. это для него причина падения. Parce qu'il n'y a plus d'argent. Потому что нет денег. J'ai vu des sœurs vendre leur corps parce qu'elles ne pouvaient plus supporter de manquer de l'argent. Я видел сестер, которые пошли на панель, потому что они уже, просто потому что не было денег. Job est resté intègre. Иов остался праведным. On lui arracha tout ce qu'il avait comme richesse. Ему отняли все, что он имел как богатство. Sa foi n'a pas bougé. Его вера не поколебалась. Maintenant, qu'est-ce qui se passe? Теперь, что происходит дальше? Satan va encore chercher une troisième astuce. Сатана еще пошел найти третий способ, как увлекать людей. Il va encore chez Dieu. Он идет к Богу снова. Il dit à Dieu, Он говорит Богу. Dieu qui lui dit, as-tu vu mon serviteur Job?
Bog jimu gavarili vidili Il ti est suga resté mo intègre, malgré on a que stalsa tu lui as retiré toutes ses pravednim richesses. ti Il est vsu resté zero niveau intègre. on já stalsa Mais qu'est-ce que vernim Satan dit? isto je satanas kazal Ouf. não isto Touche seulement sa chair et son os, il te maudira en face. pa probu kasin sa ivos darovie tira i kasti on treba tive vlitso imena prakliniot Maintenant, le diable veut attaquer le corps. Теперь дьявол хочет Le corps physique. атаковать физическое тело. Il n'a pas réussi à éloigner Job à cause de l'enlèvement des richesses. Ему не удалось увлечь Иова Il veut из-за того, что он maintenant у него toucher- снял имущество. Il Теперь veut он maintenant хочет toucher коснуться, le corps de Job par la maladie. теперь он хочет коснуться Иова через болезнь. Dieu dit, vas-y, Бог сказал, хорошо, иди, touche son corps, коснись его тела, mais ne touche pas à sa vie. но не коснись его жизни. Job est allé. Il a frappé, le Satan est allé frapper Job d'un ulcère. И сатана коснулся Иову через La maladie. язвы, La maladie. болезнь. Dieu peut permettre Бог может допустить, que tu sois touché par la maladie. чтобы ты был, чтобы болезнь коснулся тебя, Comme ce fut le cas de Job. как в случае Иова. Job a commencé à souffrir dans sa chair. Иов начал страдать в своем теле. Il a commencé à souffrir. Он начал страдать. Mais malgré cela, Но вопреки всего этого, Job n'a pas renié Dieu. Иов не отказался от Бога. Sa femme est venue. И жена пришла. Il lui dit, Job, Она C'est говорит quoi ему, ça? Иов, что происходит? qu'est-ce qui t'arrive? Maudis ton Dieu là et meurs. Боже мой, все очень просто. Прокляни этого Бога и умри. Все, и хорошая жена. Mais Job est resté intègre dans sa voie. Но Иов остался верным, непоколебимым в своем пути. Il est resté intègre. Он остался Il праведным. n'a pas maudit Dieu. Он не проклял Бога. Que rien ne puisse nous séparer de l'amour de Dieu. Пусть ничто не отлучит нас Que от ce soit любви les Божьей. richesses, Ни que ce богатство, soit la pauvreté, ни беднота. rien ne peut nous séparer de l'amour de Ничто не Christ. сможет отлучить нас от любви Христа. Parce que Job a dit, Потому что Иов сказал, je suis venu nu sur cette terre я наг пришел на эту землю, et je retournerai nu. я наг вернусь, возвращусь. Personne n'ira avec ses richesses Никто со своим богатством не пойдет на небо après la mort. после нашей смерти. Tout ce qui est terrestre va rester ici sur terre. Все, что земное, останется на этой земле. Retournons dans le livre d'Éphésiens, Возвращаемся к посланию Ефесянам. Éphésiens 6. Ефесянам 6 главу. Éphésiens 6. Ефесянам 6. Attends, je vais juste le chercher un peu ici. Là. Éphésiens chapitre 6, Ефесянам 6 главу. Éphésiens chapitre 6, je vais lire. 6 глава я читаю. Ефесянам. Tenez donc ferme. Ayez à vos reins la vérité pour ceinture. Revêtez la cuirasse de la justice. Est-ce qu'on peut nous mettre les derniers diapos là? Наконец, братья, укрепляйтесь Господом и могуществом силы Его. Облекитесь во все оружие Божие, чтобы вам можно было стать против козней дьявольских. Nous allons terminer avec, nous allons un peu voir les armes spirituelles. Мы немножко посмотрим на эти доспехи. Quand l'apôtre parle des armes, Когда апостол Павел говорит об оружиях, nous voyons un peu les armes qu'avait un soldat romain à l'époque de Paul. мы видим то, что имел римский солдат во времена Павла. Ça, c'était un soldat romain qui allait combattre. Это римский солдат, который шел воевать. Mais nous savons en réalité
No my z wami znajem, que les armes dont un chrétien a besoin, что снаряжение, которому верующему нужно, ce ne sont pas des armes physiques, это не физическое, mais ce sont des armes spirituelles. но духовное. On nous parle du casque du salut, Нам говорят о шлеме спасения, on nous parle de la cuirasse de la justice. нам говорят о броне праведности. Je ne vais pas entrer trop dans le détail puisqu'on n'a pas beaucoup de temps. Я не буду входить в таких деталях, потому что нет времени. Mais on parle de l'épée de l'esprit qui est la parole de Dieu. Говорят о мече духа, который есть Слово Божие. Parmi toutes les armes qu'un chrétien peut avoir, Во всех этих аспектах, которые христианин может иметь, nous avons une arme qui est la plus importante. у нас есть оружие, которое самое важное. C'est la parole de Dieu. Это Слово Божие. Donc Ephésiens 6 parle de quelques armes. La liste n'est pas exhaustive. Ефесянам 6 главу говорит нам о несколько оружия, видов оружия. Но это не весь перечень. C'est ce qu'on nous décrit dans l'Éphésiens, mais on peut voir aussi que le pardon, c'est aussi une arme. Это то, что нам здесь говорят. Но мы также можем с вами увидеть, что даже прощение – это также оружие. Простить – это является оружием. Nous avons une autre arme qui est forte aussi. У нас также есть другое оружие, которое сильно. C'est la louange. Это прославление. Savez-vous que la louange est une arme spirituelle Знаете ли вы, très, что très forte? прославление – это оружие, которое очень сильно? Vous le savez? Хвала – это оружие. Remarquez ceci. Заметьте следующее. La muraille de Jéricho Стены Ерихон était tombée упали suite à la louange. из-за хвали. La louange est une arme efficace Хвала – это мощнейшее оружие, qui a fait sauter, qui a fait écrouler la muraille de Jéricho. которые заставили стены Ерихонские пасть. Nous voyons aussi Paul et Silas Мы также видим Павел и Сила, qui étaient délivrés de la prison à partir de la louange. которые пели, распевали Бога, и из-за этого они смогли выйти на свободу. Ils sont sortis de la prison. Они вышли из тюрьмы. Et nous voyons aussi, Мы также видим, par exemple, le roi Saoul. мы видим царя Саула. La Bible dit qu'il était possédé par un mauvais esprit. Библия говорит нам, что царь Саул, он был Mais lorsque David chantait он был под влиянием демонов. devant le roi, Но когда Давид играл перед царем, l'esprit mauvais дух злой sortait de lui. выходил из него. Quelqu'un qui était déprimé par un mauvais esprit, Человек, который был в депрессии из-за злого mais духа, la louange но через хвалу, est venue le délivrer. но хвала приходила и освобождала этого человека. Donc la louange est une arme forte Значит, хвала – это мощное оружие, que les chrétiens utilisaient. которое христианин может употреблять. Amen. Аминь. Donc en conclusion, Значит, в завершение, prenez toutes les armes qui sont à votre disposition возьмите все оружия, которые в вашем распоряжении, pour combattre l'ennemi. для того, чтобы воевать против противника. Le combat n'est pas physique, Сражение не физическое, mais le combat est spirituel. сражение духовное. Et la dernière arme que je voulais mentionner, И последнее оружие, которое я хотел указать, c'est la prière. это молитва. C'est une arme très très importante aussi, Это очень важное оружие. la prière. Молитва. On dit que veillez avec persévérance dans la prière. Написано, чтобы вы этим молились с постоянством. La prière, c'est vraiment la vie d'un enfant de Dieu. Молитва, на самом деле, это есть жизнь Божьего ребенка. Si tu veux rester dans la présence de Dieu, Если ты хочешь оставаться в Божьем si присутствии, tu veux avoir l'onction de Dieu dans ta vie, хочешь иметь помазание Божье в твоей жизни, c'est par la prière. это через молитву. Parce qu'un homme qui est rempli Потому что человек, который наполнен du Saint-Esprit, наполнен Духом Святым, le diable, il va fuir très loin de lui. дьявол убежит очень далеко от него. La prière. Молитва. Ne négligez pas la prière. Не пренебрегайте молитвой. Amen. Аминь. Que Dieu vous bénisse. Пусть Бог вас благословит.
Alléluia. Alléluia. Slava Bogu. Amen. Gloire à Dieu. Amen. Alléluia. Alléluia. Slava Bogu. Gloire à Dieu. Bog blag. Dieu est bon. Bog прекрасен. Dieu est merveilleux. И большое спасибо, брат Адамс, Un grand merci à notre frère Adam за это слово, pour cette parole. потому что на самом деле, Parce qu'en réalité, как христиане, comme chrétiens, нам нужно знать, nous avons besoin de что connaître у нас есть оружие. que nous avons les armes. У нас есть оружие. Nous avons les armes. У нас есть оружие. Nous avons les И armes. как мне кажется, Et comme j'ai l'impression, оружие нам даны, les armes nous sont données чтобы мы ими пользовались. pour que nous puissions les utiliser. Не просто носили, Pas juste les porter, чтобы мы ими пользовались. que nous les utilisons. Дьявол знает об этом, Le diable connaît что cela, у нас есть оружие. que nous avons les armes. Мы знаем об этом, Nous savions cela, что у нас есть оружие. que nous avons les armes, Но временами mais de temps en temps, мы не знаем, что у нас есть nous оружие. ne savions pas que nous avons les У armes. нас есть оружие. Nous avons les armes. И можем заметить, Et nous pouvons remarquer, написано, il est écrit, облекитесь, возьмите. prenez. Значит, не veut dire Бог que- придет брать оружие. C'est pas Dieu qui viendra pour prendre les armes. Значит, не ангел придет брать оружие. C'est pas l'ange qui viendra prendre l'arme pour toi. Это тебе и мне. C'est toi et moi. Нам нужно достать Nous devons faire sortir ou bien prendre оружие l'arme и сражаться. et combattre. Но плюс у нас есть большой. Mais le grand plus que nous avons, Прежде нежели мы начнем даже сражаться, avant que nous commencions à Бог combattre, знает, что у нас есть победа. Dieu sait déjà que nous avons la victoire. Поэтому, если ты только сможешь стать, чтобы сражаться, Et si tu peux juste te mettre pour commencer à combattre, у тебя уже победа есть. tu as déjà la victoire. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Поэтому важно, Voilà pourquoi il est чтобы дети important Божьи, que les enfants чтобы de ты Dieu, и я, que toi et мы с moi, тобою, toi et moi, мы не пренебрегали этим оружием, что Бог нам дал. et que nous ne négligeons pas les armes que Dieu nous a données. Вопрос не в Боге. La question n'est pas en Dieu. Я когда-то читал книгу Кеннета Хейгена, наверное. Кеннет Хейген. J'avais lu un livre de Kenneth Kagan, Название «Власть верующего». Может, кто-то раз Le читал. pouvoir du chrétien. Такая брошюрка «Власть верующего», Кеннет Хейген. C'est le pouvoir du chrétien, И l'autorité. l'autorité du chrétien. И в этой книге написано такой пример. Et dans ce livre, il y a eu un exemple. Кеннет Хейген приводит пример из своей жизни. Et l'auteur prend l'exemple de sa vie. И типа, что однажды он как бы разговаривал с Иисусом. C'est comme un jour, il était en train de parler avec И Иисус Jésus. говорил ему какие-то очень важные вещи. Jésus lui disait des choses importantes. Очень важные вещи. Des choses И пока importantes. они разговаривали, Pendant qu'il parlait, он говорит, там какой-то как бесенок приходил и шумел постоянно. et comme s'il y a un petit démon qui venait, qui faisait beaucoup du Как бы bruit. между проходили, Il шумел, passait шумел. entre eux, il faisait И в beaucoup de какой-то bruit. момент он уже его уже достал. Et à un certain moment, il était déjà А Иисус fatigué. продолжал de cela. говорить. Et Jésus continue à lui А parler. уже, как его, Кеннет Хейген уже достал эту ситуацию. Et Kenneth ne pouvait plus continuer à supporter cette Он говорит, situation. ну, пожалуйста, Иисус, Il a dit, mais Jésus, s'il ну, te plaît, запрети, пусть он мешает, скажи, пусть не мешает. mais dis-lui qu'il ne nous empêche pas là. А Иисус сказал, Jésus a dit, не, Non. это тебе, ты запрети. c'est toi qui Это dois ты должен запретить, не я. l'empêcher de le faire. Амен. Amen. Видите, насколько мы имеем силу? Oui, comment nous avons la puissance, Дано нам силу. nous a été И donné. Иисус сказал ученикам, Et Jésus a dit à ses disciples, дано вам власть. il vous a été donné l'autorité. Вам Vie, означает нам. ça veut dire nous. Амен. Amen. У тебя есть власть, Tu as у тебя l'autorité. есть власть, Tu as у l'autorité. меня есть власть. J'ai l'autorité. Давайте встанем. Mettons-nous debout. Аллилуйя. Alléluia. Будем молиться с вами Nous allons prier ensemble avec vous в соответствии с тем словом, которое мы сегодня par услышали. rapport à cette parole que nous avons reçue aujourd'hui. Все оружие Божье. Toutes les armes de Dieu. И брат дополнил, он говорит о хвале. Et le frère a ajouté, il a parlé de l'adoration. Хвала. L'adoration. Поэтому, когда мы приходим на собрание, Voilà pourquoi nous venons au culte. даже когда собрание начинается, Quand le culte commence, поверьте, et croyez-moi, когда идет хвала, quand il y a l'adoration, это то время, c'est ce temps, c'est ce temps, quand когда тебе toi и мне et moi, нужно воспользоваться, nous avons besoin d'utiliser чтобы ухватить свое чудо. et pour attraper notre miracle. Библия говорит нам, La Bible dit что Бог обитает посреди славословия. vit au milieu des adorateurs. Другой перевод говорит, Et une autre traduction dit что
Bog распространяет свою шехину среди своего народа. Dieu donne sa Shekinah parmi ceux qui sont en train de l'adorer. То есть шехина это проявленное присутствие Бога. Shekinah, c'est la présence de Dieu qui a été révélée. Поэтому хвала Voilà pourquoi l'adoration, мы приходим не на концерт, nous ne venons pas dans un concert. где кто-то должен отдуваться, Là où il y простите a такое слово. quelqu'un qui doit faire des efforts. И мы говорим, я из дома пришел, я уставший, болею, у меня плохое настроение, развесели меня. Et toi tu dis que moi je suis venu de la maison, je suis fatigué, je suis malade. Maintenant toi qui es devant là, И в fais конце bouger la ты joie. говоришь, сегодня как-то я не чувствовал прославления, ну не чувствовал ничего. À la fin tu sors, tu dis aujourd'hui je n'ai pas senti la Кто тебе говорит, что тебе должен развеселить? Qui t'a dit qu'on doit te réjouir? Он поет Богу, ты тоже пой Богу. Lui il chante Dieu, toi aussi adore ton Dieu. Амен. Amen. Хвала. L'adoration. Церковь. L'église. Давайте возьмем это оружие, которое брат нам сегодня сказал. Prenons cette arme que Dieu, le Seigneur, le Père nous a parlé aujourd'hui. Брат сказал о хвале. Le frère Как об parle de орудии, l'adoration. которое изгоняет демонов. Pas juste les gens qui chassent les démons. Давид приходил, он играл. David venait, il ne faisait que jouer. Но царь Саул, который был одержим, Mais le roi Saoul qui était possédé, бесы выходили. les démons sortaient de Он lui. там не говорил во имя Иисуса, нет, он David, играл. il ne disait pas au Он, nom de Jésus. он играл, он пел. Il jouait et puis il chantait. Есть сила Il y a la в хвале. puissance dans l'adoration. Есть сила в хвале. Il y a la puissance У dans тебя ты l'adoration. чувствуешь, что приходит депрессия. Parfois tu sens que tu es à la Но dépression. ты дома, да? Que tu es à Как-то la ты maison. чувствуешь, что ну не так. Как-то Tu sens qu'il y a такое quelque chose qui депрессивное ne va pas. состояние. Tu sens que c'est pas ça. Не слушай Аллу Пугачеву в это Non, время. en ce moment, c'est pas le moment d'entendre à la Pugacheva. Ставь хвалу. Mais Поставь l'adoration, прославление Бога. mais Начни l'adoration, славить Его. Commence à Начни l'adorer. петь. Commence à Начни chanter. танцевать. Commence à Начни danser. петь. Commence Начни à танцевать. chanter, à И danser. этот дух депрессии уйдет. Et cet esprit de la dépression, Если va христианин fuir. остается неделю в депрессии, я не могу понять как. Et si le chrétien est pendant une semaine dans la dépression, je ne comprends pas. А где твоя хвала? Où est ton adoration? Где твоя хвала? Où est ton adoration? Тебе для хвалы не нужен проповедник. Pour l'adoration, tu n'as pas besoin d'un prédicateur. Тебе не нужен левит, они тебе не нужны. Tu n'as pas besoin des lévites. Даже если твой голос соседям не нравится, Богу нравится. Même si ta voix, les gens n'aiment pas, mais Dieu aime ta voix. Амен. Amen. Амен. Amen. Ты умеешь на гитаре там 3 аккорда. Играй. Même si tu ne peux que jouer 3 accords, quand tu es sur la guitare, joue. Соседи скажут, пожалуйста, мы признаем твое величие, только не играй. Ничего страшного. Играй. Le voisin va te dire que nous reconnaissons ta grandeur. S'il te plaît, ne joue pas. Continue à jouer. Ты играешь для Бога. Tu joues pour Dieu. Амен. Amen. Хвала. L'adoration. Павел и Сила. Брат говорил. Paul et Silas, Они были в тюрьме. ils étaient en prison. И что они начали делать? Et qu'est-ce qu'ils ont commencé à faire? Начали воспевать и хвалить Бога. Ils ont commencé à chanter et à adorer странно. Dieu. Voilà pourquoi c'est Я vraiment вам скажу о étrange себе. pour moi. Et Пример ça, этой c'est pour toi проповеди. aussi. Когда мне атакует дух депрессии, Quand l'esprit de la dépression m'attaque, пастор, повтори, le pasteur, répète ce que tu as dit. тебе атакует дух депрессии. Тебя. Toi, l'esprit de dépression t'attaque. Да, и Oui. да, и да. Oui et oui et oui. Когда он меня атакует, Quand il m'attaque, первое время, знаешь, такое, мне больше ничего не хочется. pendant les premiers moments, je ne veux rien faire. Ни вас видеть не хочу. Je ne voulais même pas vous Правда. voir. То есть я здесь ни вас, никого. Je ne veux voir personne. Бог. Бог. И то потому, что ты Бог, а то и тебя тоже, знаешь, ну. Je dis parce que tu es Dieu, seul même toi, Dieu, je n'ai pas aussi te voir. Ну ничего. Tu ne veux Прийти absolument в rien церковь. Какой faire. церковь? Venir à l'église. Quelle église? Боже. Dieu. Все, с меня хватит. Пусть Ça делают, что suffit. хотят. Qu'ils fassent tout ce qu'ils veulent. Сижу. Là, je suis assis. И небо молчит, и я молчу. Et le ciel est calme et moi aussi je suis calme. Час, Pendant 1 heure, 2. 2 heures. И потом, Après, кому от этого хорошо и плохо? et on te pose la question Prisque. Qui Обычно мне же хочется, чтобы там на небе там одни плачи были, да, чтобы ангелы просто в слезах бегали туда вокруг трона. souvent tu as l'impression, moi je veux que dans le ciel là-bas, que les anges sont en train de pleurer parce que je ne fais rien. Потому что мне тут так больно, Боже, мне так больно, мне так... J'ai tellement mal. Как плохо, какое слово на русском языке, ну как... Ну не знаю, как сказать, Боже, как печально, мне тут все, Боже. Так тяжело мне. C'est tellement difficile pour moi.
Посмотрю, Et je regarde. Бог от этого ничего страшного. Бог как смотрит, Он на прожен смотрит. Et Dieu, rien ne change. La manière qu'il me regardait, il continue à me И regarder. такая ситуация. Он молчит, на меня смотрит, Et il est calme, il me regarde. а я хожу. Et moi, je marche. Чтобы ты знал, как я обижен. Je dis que tu saches que je suis fâché contre toi. Мне никто не нужен. Que j'ai besoin de personne. Костя, как он играет? Comme il joue. Да он не нужен мне вообще J'ai pas никакой. besoin de ce genre de disciple. Что Руслан? Je Смотри, какая у него борода. regarde sa barbe. Зачем он нужен? Pourquoi j'ai besoin de lui? Я его увижу с бородой там. Зачем Je он peux le нужен? voir avec sa barbe. А он тут брат, играет бум, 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 бум. Зачем мне надо? Est-ce que j'ai besoin de lui? Все, мне никто не нужен. J'ai besoin de personne. Это твоя церковь, Библия Ton говорит. église, la Bible И dit. сам паси о своей церкви. Et c'est ta vie et ta église. Toi-même, occupe-toi de ton église. И потом через время Et après un certain temps, я начинаю понимать, а кому от этого плохо? et qui de toute cette situation, qui a plus mal? Бог остается Богом. Dieu demeure Dieu. Он продолжает меня любить. Il continue à m'aimer. И он стоит на меня смотрит. Il est debout, il me regarde. Я вам говорю, то, как у меня происходит. Потом Je vous dis comment ça se passe. я осознаю, Parfois, après, je reconnais. я понимаю. Теперь что я делаю? А начинать молиться как-то неудобно. Commencer à Знаешь, вот prier. такая ситуация, как будто ты понимаешь, что Бог есть, и я есть. Как-то неудобно начать молиться, Et знаешь. cette situation, tu ne peux pas commencer à prier. Tu dis, bon, qu'est-ce que je vais faire? Как-то. Мне помогает одно. Il y a quelque chose qui m'aime. Я включаю песню прославления поклонения Et je mets l'adoration et la louange. и начинаю как бы петь. Et Начинаю je как бы commence à chanter. издалека. Et c'est comme de loin. Я вам говорю о себе, как я делаю. Je vous dis de moi. Comment Я je начинаю fais? как бы незаметно, даже он не видит Comme меня, si знаешь. Dieu ne me voit pas. Я начинаю, commence à как-то chanter чувствую, petit à petit. ну ладно, Боже, ну прости, ну Je ты dis, ok, прости, Dieu, ну pardonne-moi. прости Je dis, меня, bon, Господь, Dieu, ну прости. pardonne-moi, pardonne-moi, pardonne-moi. И все, и я иду. Et voilà, je continue. Но я могу также сказать, Je peux я в aussi dire, депрессии. je suis dans la dépression. Пусть весь мир почувствует, что я в депрессии. Que tout le monde sache que je suis en dépression. И пастор пусть почувствует, что я в депрессии. Et que le pasteur Я пойду в sache. церковь. J'irai à Я не l'église. буду улыбаться. Je ne vais pas Я не буду sourire. здороваться. Je vais même pas Я saluer. сохраню свою депрессию в лицо. Je vais garder Пусть ma все они dépression. почувствуют, как мне тяжело. Que tout le monde sente comment c'est difficile pour moi. И когда я прихожу таким состоянием, Et si je viens avec ce genre d'état, другие они начинают славить Бога, les autres commencent à adorer начинают Dieu, улыбаться. commencent à Мне от chanter. этого еще хуже. Et de cela, j'ai Потому encore что mal. мне кажется, что им не до меня. Et j'ai l'impression qu'eux, ils ne s'occupent même pas de moi. Вопрос. La question, Они же пришли на собрание не для тебя, а для Бога. ils sont venus au culte, c'est pas pour toi, mais c'est plutôt pour Dieu. Ты, между прочим, тоже пришел для Бога. Entre-temps, toi aussi, tu es venu pour Dieu. Амин. Amen. Поэтому, пожалуйста, хвала это сила. Voilà pourquoi l'adoration, la louange, c'est la Я puissance. как-то рассказал смешно, но я просто хотел, чтобы вы поняли. Je l'ai dit de façon qu'on a pu se rire, И mais то, что я сказал о себе, это правда, это не история, это правда. ce que j'ai dit par rapport à moi-même, c'est la vérité, c'est comme ça. Это правда. C'est la vérité. Мы все атакованы, мы все люди. Nous sommes tous attaqués, nous sommes Хвала tous humains. это оружие, которое мне очень много раз помогает пройти La ситуацию. louange, l'adoration, c'est une âme qui m'aide toujours à passer des situations. Амин. Amen. Поэтому, драгоценные, Voilà pourquoi, bien-aimé, будем молиться. nous allons prier. Просто молись за себя. Prie pour toi. О чем молиться? De quoi on va prier? Господь, Seigneur, научи меня пользоваться apprends-moi à utiliser доспехами, которые ты мне даешь. les armes que tu m'as données. Научи меня пользоваться. Apprends-moi à utiliser. Научи меня употреблять. Apprends-moi à utiliser, à mettre en action. Аллилуйя, Господь Бог, спасибо тебе. Alléluia, Seigneur, nous te remercions. Благодарим тебя, Nous Иисус. te remercions, Jésus-Christ. Благодарим тебя, Царь царей. Nous te remercions, le roi des rois. Спасибо, Господь, за это слово. Merci pour cette parole. За эти два собрания, которые мы Pour ces имели, deux cultes que nous avons eus о духовной войне. sur le combat spirituel. Ты показал нам стратегию врага. Tu nous as montré la Ты stratégie. показал нам, de l'ennemi. как его царство работает. Tu as montré comment son Но royaume. самое важное, Mais ce qui est de plus ты important, укрепил нас tu nous as в fortifiés нашей позиции сыновства, dans notre position comme tes fils. что мы сыны Божьи, Que nous sommes les мы дети Божьи, Nous sommes les что мы enfants в de Твоем Nous Царстве. sommes dans ton И royaume. вместе с нахождением в Твоем Царстве Et ensemble se trouvant dans ton royaume, Ты нам дал оружие. tu nous as donné И les их armes. различные. Et il y en a Ты нам différentes armes. дал оружие. Tu nous as donné И les Ты armes. сказал, Et tu as чтобы dit мы пользовались ими. nous
nous les Чтобы utilisons. мы могли пользоваться ими. Puissions И я les молюсь, utiliser. Господь, Et je сегодня. prie, Seigneur, Я молюсь, я прошу Тебя, Je prie et je te чтобы demande мне научиться пользоваться этими оружиями. que j'apprenne comment Чтобы мне utiliser ces начинать armes. пользоваться этими Et que оружиями. je commence Я à молюсь за utiliser ces каждого armes. брата, за каждую Je prie сестру, pour chaque frère, за chaque sœur. каждого человека здесь, на этом месте. Научи нас, научи нас. Господь, дай нам эту дерзновение, дай нам эту силу, дай нам это откровение, начинать пользоваться, начинать пользоваться, начинать пользоваться, начинать пользоваться, начинать пользоваться этими оружиями. Господь Бог, потому что мы знаем, что мы уже победители, даже до того. Но когда мы берем оружие, мы начинаем пользоваться, тогда эта победа становится фактической. Et la victoire devient factice. О, Господь, О, Сеньор. пусть Твоя церковь, Que ton église, пусть Твоя церковь que ton église будет воинствующей церковью. fait une église qui va pour combattre. Пусть мои братья и сестры Comme mes frères et sœurs, будут воинствующими que верующими, ces chrétiens qui vont combattre. потому что мы находимся на поле битвы. Parce que nous sommes sur le champ de la bataille. Мы находимся на поле Nous битвы. sommes sur le champ de la bataille. О, Господь Oh Бог, Seigneur Dieu. мы будем преодолевать, Et nous allons avoir la victoire. и мы будем устоять. Et nous serons fatigués. Мы преодолеем, Nous allons passer au travers. и мы не устанем. Et nous ne serons jamais fatigués. Мы преодолеем, Nous serons au-delà. и мы не Et устанем. nous ne serons pas fatigués. Спасибо Тебе, Merci. что враг побежден Que l'ennemi est vaincu. Иисусом Христом. Et Jésus est Jésus-Christ. И мы, будучи во Et Христе, nous qui sommes en Jésus-Christ, имеем победу над врагом. nous avons la victoire sur l'ennemi. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Амен. Amen. Амен. Amen. Итак, братья и сестры, Et frères et sœurs, у тебя есть оружие. tu as les armes. Пользуйся ими. Utilise ces armes. Сражайся. Va combattre. Сражайся. Combat. Сражайся. Combat. Сражайся. Combat. Сражайтесь. Combattez. Но Mais мы любим людей. nous aimons les gens. Мы воюем против духов. Et nous combattons contre les Мы не сражаемся против людей, pas contre les gens, против духов. contre les esprits. Амен. Amen. Амен. Amen. Слава Богу. Теперь это наше время для приношения и пожертвования. C'est le temps des aumônes, des offrandes et de payer la dîme. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Господь Бог, спасибо за это собрание. Bien, merci pour ce Спасибо, culte. что Ты был с нами. Merci que tu étais avec nous. Спасибо, Господь, что Ты говорили в наши сердца. Merci que tu as parlé dans nos cœurs. Спасибо, Господь, что Ты Бог, который Merci que имеешь tu es свое Dieu. временное слово для Твоего народа. Qui en son temps a une parole pour son peuple. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Мы благословляем, Господь Божий, Nous bénissons Seigneur нашего брата Адамса, Господь, notre frère Adam который служил нам словом. qui nous a servi par la parole. Боже, мы благословляем его семью, Seigneur, nous bénissons sa его famille детей. et ses enfants. Господь, оберегай их. Seigneur, protège-les Пусть ангелы Твои, Божьи, ополчаются вокруг них. et que tes anges campent autour d'eux. Да, защищая, охраняя и оберегая Oui, их. Seigneur, en les protégeant et en les gardant. Господь, я молюсь за каждого человека. Seigneur, je prie pour chaque personne. Мы услышали о духовной войне. Nous avons entendu de la Я guerre молюсь, spirituelle, чтобы каждый, du combat spirituel. он Je мог prie pour быть chacun. дееспособным сражаться. Et chacun puisse être en mesure de combattre. Он будет дееспособным сражаться Qu'il puisse être en mesure de и combattre. входить в победу, которая уже совершена Христом. Et marcher dans la victoire que le Seigneur a déjà acquise. Благослови, Господь, свою церковь. Bénis ton église. Благослови, Боже, братья и сестры Божьи, которые сегодня не смогли быть с нами. Bénis les frères et ceux qui n'ont pas pu être avec nous Мы aujourd'hui. благословим их дома и их там, где они находятся. Bénissons leur maison et là où ils se trouvent en ce moment. Благословим их детей. Nous bénissons leurs Благословим, enfants. Боже, наших детей. Bénissons nos enfants. Благословим, Боже, наших подростков. Nous bénissons nos adolescents. Нашу молодежь. Notre jeunesse. Господь, мы провозглашаем Твою победу в жизни каждого. Seigneur, nous déclarons la victoire dans В la жизни vie de наших chacun. детей. Dans la vie de Мы nos говорим, enfants. победа Твоя. Disons ta victoire. Мы говорим, они не от этого мира. Nous disons qu'ils ne sont pas Потому de что ce Ты monde. уже их искупил. Parce que tu l'as déjà Ты racheté. взял их в свое царство. Tu les as pris dans ton royaume. О, Господь, О, Сеньор. пусть наши дети ходят в победе, Que nos enfants marchent dans la в victoire. благоговении перед Богом, Qu'ils marchent dans в la страхе перед Богом, Qu'ils в marchent чистоте avec перед Богом, dans la в pureté, святости перед dans Богом, la sainteté, в любви перед dans Богом. l'amour devant Dieu. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur.
Благослови свою церковь. Bénis ton église. Веди свою церковь. Conduis ton église. Веди каждого из нас. Conduis Мы chacun. благословляем все поместные церкви в нашем городе. Bénissons toutes les églises locales dans nous. Благословляем все поместные церкви. Nous bénissons toutes Каждого les églises пастора, locales, каждого chaque служителя. pasteur, chaque serviteur. Господь, мы говорим спасибо Тебе Seigneur, nous te disons merci за нашу группу прославления. de notre équipe de louanges. Мы благословляем их. Nous les bénissons. Спасибо, что сегодня они провели нас, Боже, в Твое присутствие. Merci qu'ils nous ont conduits dans Пусть ta Твоя présence. благодать еще больше течет в них Que ta grâce continue à и через них. au travers d'eux. Пусть они будут, Боже, на самом деле каналами, через проводниками Твоей славы, Et qu'ils soient le canal par lequel tu vas bénir. проводниками Твоего присутствия. Et qu'ils soient le canal de ta présence. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Мы благословим пастора Ивона. Nous bénissons le pasteur Благословим, Yvon. Боже, следующее воскресное собрание. Bénissons le prochain culte. Мы благословим, Боже, то слово, которое Ты положишь в его сердце для нашей церкви. Nous bénissons la parole que tu Я vas молюсь, mettre я dans son cœur. прошу. Je prie et je Мы молимся demande. вместе здесь, как церковь. Nous prions Мы ensemble просим comme Тебя, église. Господь, Nous demandons, Seigneur, чтобы через него qu'au travers Ты de мог lui, служить нашей que tu церкви. puisses nous servir Чтобы dans notre église. Ты мог служить каждому в отдельности Tu через puisses то servir слово, Господь. chacun individuellement au travers Ты de cette служить parole. церкви вместе, но также каждому по отдельности через это слово. Servir toute l'église ensemble et chacun individuellement. Помажь его уста. Seigneur, nous demandons que Помажь его уста. Помажь его уста. Чтобы, Господь, мы как церковь получили слово с неба. que nous recevons la parole du ciel. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аминь. Amen. И, пожалуйста, объявление, Et une annonce. очень важное объявление. Très Следующее important. воскресенье Le prochain у нас будет dimanche, гость. nous allons avoir un Это invité. пастор Иван C'est Стабили. le pasteur Yvon Stabili. Большинство из вас его не знаете, возможно. Beaucoup d'entre vous peut-être ne le connaissaient Я pas. скажу, это есть помощник руководителя нашего объединения, в которое мы входим. Je peux dire que c'est l'aide du président de l'association dans laquelle nous nous trouvons comme église. Очень хороший пастор. C'est un très bon Правда. pasteur. С опытом. Avec Он beaucoup как папа, d'expérience. знаете, Il est он comme как papa. папа для пасторов. Il est comme le Он papa как des апостол pasteurs. вообще действует. Il est l'apôtre, il agit comme apôtre. Поэтому для нас это честь. Voilà, pour nous c'est un Вот honneur. его поймать, что он вас служил, это все Канада хотят, чтобы он их служил, но Бог дал милость нам. Pour la voir qui servent chez vous, c'est pas facile, tout le monde veut la voir. Но Dieu Бог nous a нам fait дал grâce. милость. Dieu nous a fait Он grâce. очень любит нашу церковь. Il aime beaucoup notre Он église. очень любит нашу церковь. Il aime beaucoup notre Потом église. сказал, хорошо, для вас я это время найду. Il dit pour vous, je vais trouver ce Поэтому, temps. пожалуйста, воскресенье следующее. Voilà pourquoi le prochain dimanche, Собрание в 11 часов. on va commencer le culte à 11 Дорогие heures. христиане, Bien aimés les chrétiens, дорогие христиане, chers chrétiens, приходите вовремя. venez à temps.